Чезора сразу э, начинает поддавливать. Активно защищаясь э, туловище, идет вперед. удар Виталия. Промах. Но зато, как обычно, острая левая рука цепляет соперника встречным полуснизу, полусбоку ударом Да. И вот э, действительно удар справа Виталия кажется медленным, но тем не менее вот прошел сейчас. Вновь встречает левым и добавляет справа по туловищу Виталий Крючко. Сразу начинает э, пристреливаться оперкотами э, справа. Сейчас хороший правый через руку прошел. Такая некоторая вот, э, тяжеловатость, Виталия, я думаю, связана просто с началом боя. Ему обычно требуется разогреться. дальше руки уже полетят быстрее, пропускает Чизура. кстати говоря, удар за ударом, уже не только слева, но и справа. Чизура так переминаясь, продолжает поддавливать, но... Вообще говоря, Виталий вообще всегда хорошо боксирует с теми, кто на него бежит. Новые бои, новые перемоги, новый абсолютный партнер, абсолютный партнер чемпионию. Свобода руху, потужность, энергия, прямое попадание. Мустанг. моя любов стала ще сильніша. Тільки дійсні цінності з часом стають досконалішими. Коняк Таврія з часом стає досконалішим. Ми зоопарк купили. Базується на реальних подіях. Чому ви купили це місце? Це моя перша справжня пригода. Тільки у кіно ми купили зоопарк. Не мидо. Ну, вот видели мы на повторе э, атаку Чезоры, и весьма так опасно приземлился его э, размашистый левый фут. Надо быть, конечно, внимательным, потому что действительно э, боксер он, э, размашистый, э, в каком-то смысле корявый. Но его удары часто летят так, по такой диковинной траектории. Пряме попадання мустанг відлок. Генеральний партнер показло. Нові бої світові перемоги абсолютної якості. Да, надо быть очень внимательным. Вот э, так просвистывают э, удары Чезора. Пока что э, в первом раунде э, Виталий довольно быстро так э, в общем, навел порядок, действовал гораздо точнее. И, в общем, э, ничем особенным Чезоро его не удивил. Но это только первый раунд и все еще может, все еще может измениться и глядишь и Чезоро может что-то показать. Вот. Вот главное, конечно. Следить и быть очень внимательным в вот эти удары. К счастью, Чезора не, не, немножко неряшливо ставит кулак, того и возможно, и есть некоторые недостатки с жесткостью удара. Видите, как он неутомимо работает и преследует Виталия. Ну и конечно, что здесь нужно? против таких бойцов это конечно хороший жесткий точный удар на встречу ну и заметьте с первого раунда виталий забрасывает э, встречный правый апперкот по туловищу это тоже э, такая не очень а внешне впечатляющий удар вроде бы но он отнимает у соперника силы. Это, конечно, нужно и важно. Свобода руху. Потужность. Энергия. Прямое попадание. Мустан. Фитвог. Новые бои, новые перемоги, новый абсолютный партнер, абсолютный партнер чемпионов. Це нуль від лайф. Справжній без сюрпризів, а тепер лайф доплачує за розмови 50 гривень щомісяця. Лайф отримуй більше. Ну вот, два раунда прошли, пока ничего не ясно. То есть по-прежнему уверенно э, обыгрывает Виталий соперника, но, знаете, это тяжелый вес. И ли, э, лидерство по очкам в начале боя. Ану, в общем, мало що значить. Спонсор показу Philips Сенсу Touch 3D. Нові бої, світові перемоги абсолютної якості. прерывно преследует Чизуру Виталия. Сам пока что делает немного, но, конечно, он заставляет Виталия работать, тратить силы и, наверняка, э, ожидает, что где-то в более поздних раундах Виталий устанет и тогда уже настанет его черед. Италий! Италий! Хороший правый встречный. Раз за разом проходит Ой. правый кросс через руку. И вот такой неожиданный бросок. Левый на скачке. Тут еще надо учитывать, что э, у Чазора есть еще одно достоинство. Он хорошо держит удар. Керпит. Надо сказать, что сейчас бой проходит по довольно типичному сценарию для боев Виталия Кличко. Он постепенно начинает, как говорят боксеры, растаскивать соперника То есть, обманами, ложными движениями. Но, тем не менее, попадает и сам избегает ударов. por aí